Сейчас расскажу, как просто, быстро и недорого сделать идеальное изголовье для кровати. Заказываем на Озон стеновые составные панели от компании Хата. Там большой выбор, мы остановились на МДФ панелях в цвете дуб Санома. Клей того же производителя и приступаем к монтажу. Он, кстати, максимально простой, панели крепятся быстро и крепко. Справились за полчаса. Добавляем немного деталей и наслаждаемся результатом. Найти можно по артикулу или ввести панели Хата в поиске.